Здравствуйте. Эта проблема разрушила больше браков, чем измены. Вы ложитесь спать, закрываете глаза, и через 5 минут ваша спальня превращается в лесопилку. Ваш супруг или супруга толкает вас в бок, цокает языком, уходит спать в другую комнату. Вам стыдно, вы чувствуете вину, но вы ничего не можете с этим поделать. Но самое страшное происходит не с вашими близкими, а с вами. Вы просыпаетесь утром, и у вас такое чувство, будто вы всю ночь разгружали вагоны. Голова тяжелая, во рту пересохло, давление скачет. Вам хочется спать уже в обед. Почему так происходит? Потому что всю ночь вы не спали, вы боролись за воздух. Храп – это не просто звук, это сигнал о том, что ваше горло сузилось настолько, что воздух с трудом протискивается внутрь. А если в этом храпе возникают паузы тишины, это значит, что вы перестали дышать. Вы буквально душите сами себя во сне, лишая мозг кислорода. Врачи называют это апноэ, и это прямая дорога к инсульту и ранней деменции. Но не спешите покупать дорогие клипсы на нос. Чаще всего проблема не в носу. Проблема в одной слабой мышце, которую мы сегодня будем тренировать. Чтобы победить храп, нужно понять механику. Откуда берется этот звук? Вот вам наглядный инсайт. Представьте себе туристическую палатку. У нее есть каркас, который держит крышу натянутой. Наше горло устроено так же. Это труба, стенки которой состоят из мышц. Главное из них – это наш язык и мягкое небо, тот самый язычок в глубине горла. В молодости эти мышцы упругие, они в тонусе, палатка натянута, воздух проходит свободно и бесшумно. Но с возрастом, а также из-за лишнего веса, эти мышцы дряхлеют и обвисают, как старая резинка. Когда вы засыпаете, мышцы расслабляются, и если они слабые, они просто падают вниз под силой тяжести. Тяжелый корень языка заваливается назад, мягкое небо провисает. Проход для воздуха становится узким, как щель. Когда вы пытаетесь вдохнуть через эту щель, вялые ткани начинают вибрировать и биться друг от друга, как паруса на ветру. Этот звук ударов мы и называем храпом. Так что храп – это проблема слабых мышц. А если это мышцы, значит их можно накачать. Сегодня мы пойдем в спортзал. Но не для бицепсов, а для вашего языка. Сомнологи доказали, регулярная тренировка языка снижает храп на 50% уже через месяц. Делать это нужно каждый вечер перед сном, перед зеркалом, по 1 минуте на каждое упражнение. Упражнение 1. Разъяренный тигр для корня языка. Наша задача – вытянуть корень языка вперед, чтобы он не заваливался ночью. Откройте рот максимально широко. С силой высуньте язык вниз и вперед, стараясь достать им до подбородка. Тянитесь изо всех сил. Вы должны почувствовать напряжение в самом основании горла. Задержите на 5 секунд. Расслабьтесь. Повторите 10-15 раз. Упражнение 2. Маляр для мягкого неба. Теперь укрепим небо, чтобы оно не провисало. Откройте рот. Упритесь кончиком языка в твердое небо, сразу за верхними зубами. С силой давите языком вверх и медленно ведите им назад, вглубь горла, как будто вы красите потолок валиком. Старайтесь дотянуться как можно глубже, к мягкому язычку. Повторите 15 раз. Упражнение 3. Цоканье. Лифтинг гортани. Громко и с усилием подцокайте языком. Цок-цок-цок, как лошадь. Но делайте это так, чтобы язык присасывался к небу сильно-сильно, а потом щелчком отрывался. Делайте это 1 минуту. Это подтягивает всю гортань. Пока вы качаете мышцы, нужно поменять условия сна. Мы должны обмануть гравитацию. Трюк номер 1. Теннисный мячик. Сон на боку. Храп всегда сильнее на спине, потому что язык падает прямо в дыхательное горло. Как заставить себя спать на боку? Возьмите теннисный мячик и пришейте его в карман на спину вашей пижамы. Или просто привяжите. Каждый раз, когда вы во сне захотите перевернуться на спину, мяч будет мешать, и вы автоматически вернетесь на бок.
Это старый, но безотказный метод. Трюк номер 2. Смазка для труб. Облепиховое масло. Сухое горло вибрирует и дребезжит гораздо громче, чем увлажненное. Перед сном закапайте в каждую ноздрю по 2-3 капли облепихового или оливкового масла. Оно стечет по задней стенке глотки, смажет слизистую и уберет трение. Звук станет тише. Итак, гимнастика и сон на боку помогут при обычном безобидном храпе. Но есть ситуация, когда нужно бежать к сомнологу. Попросите близких послушать вас. Если ваш храп внезапно обрывается, наступает пугающая тишина на 10-20 секунд, а потом вы с шумом и хрипом всхрапываете, жадно хватая воздух. Это апноэ. Это значит, что ваш язык полностью перекрыл кислород. Каждую ночь ваш мозг душит, сердце работает на износ. В этом случае упражнений мало. Вам нужен специалист и, возможно, специальная маска для сна – CPAP. Но для всех остальных начните рычать как тигр и цокать как лошадь уже сегодня вечером. Укрепите свой язык, и пусть в вашей спальне царит тишина.